Підтримати улюблену команду та насолодитися справжнім спортивним святом запрошує містян ФК Черкаське Дніпро. Для цього влаштовує на стадіоні центральний футбол фест напередодні матчу черкаської команди проти ФК Тернопіль на місцевих любителів спорту. Чекатиме низка спортивно-розважальних заходів. Розіграші подарунків, музика та навіть фестиваль вуличної їжі. Підтримати улюблену команду та насолодитися футбол фестом. Черкащани можуть цієї суботи 7 травня. Початок заходу о 13.00. Мы на этот матч запланировали мероприятие футбол Fest» фуд через фуд, еда от английского слова. И мы пригласили лидеров рынка ресторанов города Черкас. Также к нам приедет и резидент фестиваля Киевской уличной еды Черноморка с, со своими гастрономическими сюрпризами. Но у нас каждый матч это бой, Сейчас первая лига, она в принципе интереснее, чем премьер-лига, потому что каждый тур может все измениться. Есть пять команд, шесть, которые претендуют на выход в премьер-лигу, и мы, мы в том числе, мы сейчас на третьем месте. Для нас каждый матч важен. Главная цель и задача, это чтобы матчи Черкасского Днепра, они превратились в праздник для города, для жителей города. И мы к этому идем, стараемся делать все возможное.